Не был, что все, кто едет с нами, все сюда. Так, теперь телефон все на, сразу или на зелу. Мы мы так, координируемся в ЗЕЛО. У всех у вас есть, в каждом экипаже должен быть телефон, Нет, нет Зела не лошади. У них сакральное место, Марининский парк. Они там тоже по своим старым местам боевой сплавы. Наверняка тоже будут там кучковаться, общаться. Потом весь парк, который дальше идет к этому, к стади... ну, за стадионом Динамо, э, бассейн стадиона Динамо, ну и вообще центр. То есть э, мы выявляем места, где они э, встречаются и для того, чтобы делать перекличку и раздать бабло. В принципе, ходить по городу с касками, стучать, я не знаю, там, и даже немножко нарушать там административный кодекс это можно да но получать за это бабки это уже извините мы не можем на это просто так смотреть поэтому наша цель конкретно сегодня это выявлять тех организаторов там которые раздают деньги или имеют какие-то списки делают переклички и так далее Автомеда. Нам заважають ті тушки в Києві. Нам заважає, що хтось може приїхати, привезти сумку з грошима і стадо може вийти і товкти казками в центрі Європи. І ми вирішили, що неможливо, так що повернулося все, як в 2013 році вони їх сюди звозили. в Українські парк. ми це все дуже добре пам'ятаємо. Ми зараз хочемо знайти людей, які платять гроші в першу чергу, не ті, які стоять там, махають прапорцями або якимись там лозунгами, кричать річовки. В першу чергу нас цікавлять люди, які платять гроші. Тобто сотники, десятники, організатори цього всього. Плакати які-то розносить. Ми зараз за чувачками проїдемо, яку не си плата. 200 человек возле Верховной Рады и кучками в Мариинском парке. Иногда приходят постучать касками и потом расходятся. Возле Родины Мать автобусы со списками проплаченных людей. Сейчас мы туда едем. Мы приехали, Это чисто, не чтобы не закрывали шахты. Скажи, мы хотим. Украина нет, энергетически да. была независимая от России, от вы, всего вы остального. Понимаете? Это беспредел, ребята. Помогаем всем, что можем. Последние зарплаты на волонтерство мы налоги, помогаем. Мы налоги на войну платим, елки-палки. Что еще надо? И Это и так, пацаны, наши шахтеры там тоже стоят вместе, на песках. Это у нас списки людей, которые выходят. Людей, которые выходят. И я так понял, вот идут суммы. 6568 Вова, 6676.

В классе, в собрании, в в Смотрите, я вам руки не дам. Смотрите, 6568, 19 человек, девятнадцать человек. Вот их все фамилии. Своих... Это, да? это номер автобуса. Это номер автобуса, куда будут да, садиться да. люди, чтобы вы знали. Номер автобуса, куда будут это садиться люди. А вот это автобусы, которые здесь стоят. Вот их номера этих автобусов. То, что вы вырвали у меня с рук. А нам что говорят? Приехали, шуктеры.